우리 한대영 목사님 말씀 전해 주시겠습니다. 오늘 우리 처음으로 선교 헌신 예배를 이렇게 드리게 되었습니다. 의미 있는 날이고요. Сегодня мы впервые идем в служение, самоотверженное служение всемирному миссионерству. 지난주에 이어서 오늘은 순서대로 창세기 23장의 말씀을 함께 나누겠습니다. И сегодня мы разделим слово так же, как и по порядку с прошлой недели. Это Бытие 23 глава. 제목이 막벨라 굴입니다. Тема — это пещера Махпелы. 정확하게 말하면은 막벨라 밭에 있는 굴입니다. То есть, если сказать точнее, это пещера при поле Махпелы. 창세기 23장 17절을 보면요. Если посмотреть Бытие 23:17, 이 막벨라 굴이 마물의 상수리, 마물의 앞에 있는 겁니다. если посмотреть, то Махпела, то есть эта пещера Махпела находится против Мамре. 이게 어디죠? Где это? 이게 아브라함이 처음으로 단을 쌓던 곳입니다. Это там, где впервые Авраам построил жертвенник. 그때가 75세 때입니다. Это где-то в 55 лет, 75 лет. 지금은 137세. А сейчас ему было где-то 137 лет. 그러니까 몇 년 지난 겁니까? И, прошло много времени, да? 60년이 지났죠. Около 60 лет. 60년 동안 여기서 지금 단을 쌓고 있는 겁니다. И вот здесь вот он построил жертвенник, вернее, вел этот жертвенник в течение 60 лет. 이게 헷 족속 사람 에브론의 밭입니다. Это Ефрон, который был первым. 사람 이름입니다. Это имя его Ефрона. 이게 지금요. 하나님이 아브라함에 가라고 했던 지시한 땅 가나안 땅입니다. Это ханаанская земля, куда Господь повелел идти Аврааму. 약속의 땅이죠. Земля, 약속의 땅. земля обетованная. 여기에 아브라함의 지금 사라가 지금 죽었어요. И вот здесь как бы Авраам жил и умер. 그 사라가 죽었기 때문에 매장할 땅을 지금 이렇게 산 겁니다. И поэтому в то время, когда умерла его жена Сара, ему нужна была земля, где бы похоронить ее. 그게 막벨라 밭에 있는 굴이라 이 말이에요. И поэтому он выбрал именно пещеру при поле Макпеле. 근데 여기에 나중에 그 38년 더 살고 아브라함이 죽었을 때도 여기에 묻혔습니다. И также после смерти Авраама его тоже похоронили, погребли там же. 그리고 창세기 49장 29절 33절에 보면요. Если посмотреть Бытие 19 главу 29-33, 33, 그 야곱의 유언. Яков. 이 야곱의 유언에 보면 나도 여기에 묻혀달라고 합니다. И он тоже просил, чтобы его погребли именно там. 이삭도 여기 묻혔습니다. Исаака тоже погребли там. 이삭의 부인도 여기 묻혔습니다. И также жену его, Исаака. 더 중요한 건 요셉의 유언입니다. Это Иосиф. 요셉도 애굽에서 뼈를 이장해서 여기에 묻어달라고 합니다. И также Иосиф тоже просил, чтобы его похоронили, то есть его кости похоронили там же, здесь же. 저는 굉장한 의미가 있다고 생각합니다. И я думаю, что это имеет очень большое значение в этом. 첫 번째가 정체성입니다. Первое — это 정체성. 나는 누구냐? кто я? 거기에 대한 의미를 딱 찾은 거예요. И то есть в этом должна быть какой-то смысл. 하나님이 아브라함을 부르셨죠. Господь призвал Авраама.
그리고 아브라함에게 말씀하셨습니다. И дал ему слово. 너는 복의 근원이다. Ты источник благословения. 너는 복이다. Ты есть благословение. 예, 이렇게 말씀하셨습니다. Господь сказал так, 너로 인하여 모든 민족이 복을 받을 것이다. что через тебя многие люди будут благословенны. 그리고 창세기 15장에는요. 열국의 합이다. И ты отец всех народов. 모든 민족이 너로 인하여 복을 받을 것이다. И все народы через тебя будут иметь благословение. Это личность. 그리고 네 씨 후손이 하늘의 별처럼 많아질 것이다. И даже у тебя будет потомство столько, сколько звезд на небе. 한마디로 말하면요. 아브라함은요. 언약의 백성이에요. То есть, если сказать одним словом, то Авраам – это отец завета. 그리고 갈대아 우르에서 뽑아냈다는 말은 사명을 주신 겁니다. И то, что его вызвали из Уры Халдейского, это говорит о том, что ему дано было предназначение. 여러분은 아브라함입니다. И вы есть Авраам, 남은 자입니다. вы есть остаток, 언약의 백성입니다. вы есть народ завета. 너로 인하여 모든 민족이 복을 받을 것이다. И через вас будут благословены все народы. 선교사로 부르신 겁니다. Был призван как миссионер. 그리고 네 후손이 세계 복음할 것이다. И твое потомство будет евангелизировать мир. 대적의 문을 얻을 것이다. И откроются двери. 이 정체성을 확실히 갖고 있는 겁니다. То есть он имел вот эту личность, уверенность в личности. 그리고 막벨라굴의 두 번째 의미는 И второе значение вот этой пещеры Макпелы 정착이에요. 정착. 정착. 그러니까 урегулирование что? 나그네가 아닙니다. То есть он не гость. 여기 살다가 다른 나라 갔다가 이사를 자주 가고 움직이는 게 아니에요. То есть это как бы успокоить, это не так, чтобы идти куда-то в какую-то страну и постоянно двигаться по каким-то местностям. 여기 뭐라고 했냐면요. 23장에 보면은 4절 봅시다. Если 23장 посмотреть 4절 23 главу, 4 стих, 같이 한번 3-4. 읽어볼까요? Давайте вместе зачитаем. 나는 당신들 중에 나그네요 거류하는 자이니 당신들 중에서 내게 매장할 소유지를 주어 내가 나의 죽은 자를 내 앞에서 되어다가 장사하게 하시오. 나는 나그네야. То есть я пришелец. 유랑민이 움직여요. 내 땅이 없어요. То есть у него нету как бы у пришельца нету своей земли, и он постоянно как бы движется. 정착한 게 아니에요. Он не поселенец. 그냥 거류자예요. И он просто пришелец. 비자 기한되면 다시 가야 돼요. То есть если получается закончится виза, то ему надо вернуться в свою страну. 근데 아브라함이 60년 만에 그 땅에 간지 60년 만에 이 땅을 사겠다는 거예요. Но Авраам решил через 60 лет, вернувшись на эту землю, решил купить там эту землю. 단순히 땅을 사겠다는 게 아니라 나그네가 아니다 이 말이에요. 이제. Это говорится о том, что он не хочет быть уже пришельцем. 여러분이 오늘 이 모세가 뭐라고 했냐? 아브라함이 뭐라고 했냐면요. 20절에 보니까 확정되었다 그랬습니다. Если посмотреть то, что сказал Авраам, 예. 20. 그 여러분 우리 교회라고 내 교회라고 확정하세요. То есть вы должны быть уверены, что это моя церковь, 이제 정착하세요. это собственность. То есть вы не пришелец. 마음을 정하세요. Вы определитесь уже, примите это. 그거는 아브라함이 400세겔 굳이 주겠다는데 돈을 안 받겠다는데 준 거예요. Но и когда Авраам говорил, я дам денег, вернее, заплачу, то есть, но тот не хотел принять, все же Авраам 아니 이 дал ему. 사람이 해축속 에브론의 사람이 그냥 가지세요 이랬어요. И он просто сказал Еврону, возьми эти деньги. 근데 굳이 돈을 준 거예요. И он дал ему эти деньги. 같이. То есть плата. 그리고 여러분 또 하나는 공짜로 얻는 게 좋은 게 아닙니다.
И если ты приобретаешь что-то так бесплатно, то это не значит, что это просто. 나중에 무슨 그걸 가지고 뒤탈이 올지 몰라요. Потому что после в будущем, как бы, как это будет, эта бесплатность, как будет использована, вот это 그래서 важно. 우리는 뭐든지 합법적으로 해야 돼요. И поэтому мы за все, вернее, должны платить. 불법하면 안 됩니다. Нельзя, нельзя делать беззаконное дело. 불법 체류 안 돼요. Нельзя делать незаконно. 그리고요 탈세 안 됩니다. 세금, 탈세. То есть, и также надо всегда платить 우리는 какие-то налоги. 구원받은 하나님 언약의 백성이기 때문에 언약을 가치 있게 만들어야 돼. И так как мы люди, которые имеют это спасение завета, и поэтому мы должны иметь вот эту ценность. 여러분이 이 교회에 내 교회라는 확정이 있어야 됩니다. И поэтому вы должны иметь вот эту уверенность, что эта церковь, это моя. 그리고 난 여기다 뼈를 묻겠다는 마음의 결단이 있어야 돼요. И также вы должны принять то решение, что вы как бы и корень, и свои кости как бы похороните, то есть здесь. 그 마음과 믿음과 소망을 가지고 헌금해야 돼요. И также, имея вот это вот желание, сердце и мысли, вы должны делать пожертвования. 헌금 많이 한 사람은 교회 안 떠납니다. И те, кто будет делать много пожертвований, они не уйдут. 헌금 안 하는 사람이 교회가 이렇다 저렇다 시험 들고 나갑니다. А те, которые делают мало пожертвования, они выбирают, ходят то в одну, то в другую церковь. 부교육자들도 이런 마음 갖고 있는 사람들은 언젠간 나갑니다. И также те, которые работники, они тоже, если имеют такое малое сердце, они тоже уходят. 미래를 알 수 없는 게 부교육자, 교육자, 목회자의 길이지만은 있는 동안에는 생을 긋겠다는 마음을 갖고 있어요. То есть мы должны иметь такое желание, что как бы будем полагать свою жизнь не так, чтобы просто и ходить, иметь. 중요한 말이라니까요. Это очень важные слова. 그게 막벨라 밭에 있는 굴을 산 아브라함의 중심이라니까. Это есть как бы сосредоточена середина Авраама именно в той земле Макпела, где он купил эту землю, пещера Макпелы. 왜 그래야 됩니까? Почему он должен был делать так? 진짜 선교하려면요. Для того, чтобы иметь настоящее миссионерство, 교회가 있어야 됩니다. нужна церковь. 그래서 선교하는 선교사가 더 중요해. И также нужен пожертвование миссионерства, и поэтому нужен миссионер. 선교사가 누구냐에 따라 선교가 결판납니다. Почему? Потому что, соответственно, миссионера будет это миссионерство. 되는 선교가 있고 안 되는 선교가 있습니다. И также есть такое миссионерство, которое получается, и которое не получается. 그 차이가 뭔지 아십니까? И какая в них разница? 누가 선교를 하냐가 중요한 겁니다. Важно, кто ведет это миссионерство. 안 되는 선교사님, 안 될 것만 하는 선교사님에게 계속 선교비 보내는 거는 낭비예요. И если отправляешь пожертвование, благотворительное миссионерство именно миссионеру, которого не получается, то это как бы пустые. 물론 전도자에게 냉수 한 그릇도 결단코 상을 잃지 않겠다 하셨는데 Конечно, говорится, если ты подашь чашу именно рабу, то это не упадет просто так. 아브라함을 선교사로 부르셨다니까. Но Господь призвал Авраама как миссионера. 근데 아브라함이 안 돼. 하는 것마다 안 돼. Но Авраам, он не говорил по-корейски. 예. 하나님이 부르셨는데 안 되는 사람이에요. То есть Господь его вроде призвал, но у него не получалось. 그래서 하나님이 아브라함을 치유하셨어요. И поэтому Господь его исцелил. 그 치유의 방법이 교회예요. И способ этого исцеления – это есть церковь, 예배예요. служение. 말씀을 주셨습니다. Это слово. 이걸 계속 꾸준히 한 지역에 계속 막벨라굴. Пещера Макпел – это то место, где постоянно было вот это движение. 그래서 여러분이 정착하지 않으면 절대 치유 안 됩니다. И если у вас не будет личности, тогда и не будет исцеления. 이 아브라함 그리고 이삭. Авраам, Исаак. 사라가 죽었을 때, 엄마가 죽었을 때 이삭 나이가 37세입니다. И когда умерла Сара, то есть мать Исаака, Исааку было где-то около 37 лет. 아브라함하고 부인 사라하고 나이 차 10살 차이 납니다. И у Авраама, и у его жены Сары были тоже разница в возрасте. 뭐 중요한 게 아닙니다. И не в этом, конечно, важность. 그냥 얘기한 겁니다. 10살 차이 난다고. Было около 10 лет разницы, но не в этом, конечно, важность.
근데 아브라함하고 이삭이 같이 산 게 75년 살았어요. И они Авраам с Исааком прожили где-то 75 лет. 아브라함이 살아있을 때 야곱도 살아있는 15년 같이 살았어요. И то есть тогда, когда жила Сара, вернее, когда она жила где-то, она прожила с ними где-то около 15 лет. 그러니까 아브라함, 이삭, 야곱 이 3대가 같이 한 장막에서 살았어요. Они жили в одной палатке. Авраам, Исаак, Сара. 뭘 봤다는 겁니까? Что тогда видели они? 아브라함이 예배 성공하는 거 봤어요. Авраам увидел служение, успех служения. 우리 아버지, 우리 할아버지가 교회를 중심으로 예배 생활하고 말씀 따라가는 걸 봤다 이 말이에요. То есть Исаак, он видел вот это служение, то есть то, что его дедушка, папа, дедушка, они вели вот это служение, и он увидел успех этого служения. 제가 천주교 신자였어요. Я был вообще как бы верующий, католик, 날라리 천주교 신자였습니다. католиком. 한 3년 다녔어요. Где-то, наверное, в 3 года я ходил. 그런데 제게 말씀을 참 듣고 싶다 이런 마음이 생겼어요. Но у меня было вот всегда такое желание, что вот я хочу услышать Слово Божие. 근데 성경을 누가 선물로 주더라고요. И мне кто-то дал подарок дал Библию, 혼자 Писание. 읽었어요, 혼자. И я стал его сам читать. 혼자 읽다가 무슨 뜻인지 모르니까 신부님한테 좀 가르쳐 달라고 했어요. И когда я стал его читать, я же не понимаю, потом я попросил священника как бы научить меня. 안 가르쳐 주고 그 매달 연재되는 성경에 관한 잡지가 있는데 이걸 이만큼을 저를 가서 읽으라고 주더라고요. И вот он не учил меня это Писанию, а дал именно вот эти брошюрки, которые 얼마나 копились в 제가 церкви. Вот 말씀을 этой. 사모했냐면요. 그거를 며칠 밤을 계속 읽었습니다. И я постоянно зачитывал вот эти брошюрки. 그런데 교회 가니까 성경 공부를 하잖아. И ведь, когда идешь в церковь, ты же ведь учишься Писанию. 그 저한테 Урок 성경을 Писания, Библии. 성경을 선물로 준 그 친구 따라 제가 교회를 간 거예요. И потом уже я пошел в церковь с другом, который подарил мне эту Библию. 그래서 천주교에서 교회로 옮겼어요. И я вот с католической церкви перешел в церковь. 예. 그리고 그 교회에서 다시 다락방하는 교회로 복음 듣고 다락방하는 교회로 옮겼어요. И потом уже с этой церкви я перешел в Таракпан, где было движение слова. 근데 그 다락방하는 교회가 다락방 안 하고 복음을 잃어버리니까 또 다락방하는 교회에서 진짜 다락방하는 교회로 옮겼어요. И потом уже с этой Тарапанской церкви я ушел в другую Тарапанскую церковь, потому что в этой предыдущей там не было движения. 저는 그게 слова. 교회를 옮겼다고 생각하지 않습니다. То есть я не говорю о том, что я там перехожу в церковь, до церкви в церкви. 계속 복음 안전하는 단체에서 복음 전환 쪽으로 분리시키는 거예요. То есть я постоянно переходил там, где было именно движение вот этой благовестия. 우리 교단이 이번에 또 분리합니다. И сейчас опять в нашу деноминацию как бы 제대로 전도하는 단체로 또 총회로 분리됩니다. и опять как бы меняет как бы деноминация. 정확하게 말하면 하나님이 자꾸 우리를 전도하는 방향으로 몰고 가시는 거예요. То есть одним словом сказать, что Господь постоянно нас толкает туда, где бы мы благовествовали, проповедовали. 그런데 이제는 진짜 복음을 전하는 교회 확정하고 뿌리 내리고 정착해야 된다. И теперь уже надо действительно иметь такую церковь, которая и эта церковь, чтобы она дала корень и стала какой-то личностью. 이제 나와 내 후손이 대대로 이 언약의 땅, 약속의 땅 소망 붙잡고 후손에게 이 믿음 전달할 교회로 확정해야 됩니다. И теперь должна быть такая церковь, чтобы эта церковь, она могла передавать нашим потомкам то слово, которое мы взяли от наших предков. Благую весть. 이 삶을 본 요셉, Иосиф, который увидел вот эту вот жизнь, 이 사람을 애굽에 보내신 겁니다. Господь послал его в Египет. 그 제가 하나님 은혜로 이 복음을 듣고요. 한 교회에서 확정 10년 전도사, 목사, 선교사 파송됐어요. И я тоже, 중국어로. имея вот эту благую весть, я услышал вот эту благую весть в одной церкви, я вел именно в течение 10 лет жизнь, и потом был отправлен миссионером в Китай. 여러분 인생을 두고 올바른 정체성 이게 딱 확립이 돼야 된다니까. И поэтому вы тоже, имея свою жизнь, вы должны иметь вот эту вот личность. 그리고요, 여러분이 교회 정착하고
예배에 성공하고 뿌리 내려야 돼요. И потом уже ваша церковь должна стать личностью, иметь успех служения и проявить корень, опустить 뭔가 корни. 이 부분이 안 되는 여러분의 그 문제를 하나님은 아시고 치유하신다 이 말이에요. И Господь знает вот эти все ваши проблемы, которые есть сейчас, и Господь будет исцелять эти проблемы. 그러니까 선교할 사람이 중요한 겁니다. То есть важен именно человек, который ведет миссионерство. 예. 하나님은 오랫동안 이 한 사람을 올바로 선교하시는 사람으로 세우신 거예요. И Господь поставил, чтобы иметь вот это правильное миссионерство. 우리는 어떤 선교를 해야 되느냐? Это какое миссионерство должны делать мы? 이런 사람을 찾아서 선교사로 키워야 된다 이 말이에요. И мы должны найти вот таких людей и воспитать их миссионером. 그래서 선교가 될 사람을 선교사로 파송해야 됩니다. И потом уже вот этого миссионера отправлять в миссионерство. 그래서 선교의 망대를 세워야 돼요. Надо поставить именно башню миссионерства. 예. 자, 이 선교의 망대를 완전히 무너지지 않는 절대 망대로 딱 세워야 돼요. И надо поставить эту башню миссионерства такую, чтобы она не разрушилась, и поставить абсолютной башней. 자, 예를 들게요. 우리 곽영욱 권사님 중국 예를 드는 겁니다. Если вот, например, 그리고 통역하시는 우리 러시아, вот 우즈베키스탄. пресвитер, который ведет как бы миссионерство Китая, и также переводчик, который ведет русский на русском. 예. 중국어권과 러시아권에 굉장히 중요한 아브라함이에요. То есть они Авраамы, которые важны именно в Китае и в России. 근데 저분들을 통해서 앞으로 요셉 같은 인물 나옵니다. И вот через них выйдет такая же личность, как Иосиф. 그 망대를 세워야 돼요. И вот такую башню нам надо поставить. 예. 우리 교회에 온 다민족, 이 다민족이 치유되도록 치유의 뜰, 기도의 뜰, 237 다민족이 뜰이 있는 그 막벨라, 그 교회를 세워야 된다 이 말이에요. Вот надо поставить такую церковь, как вот пещера Макпела, где будет исцеление, именно исцеление, молитва, именно всех народов. 자, 바울을 보세요. Если посмотреть на Павла, 어떻게 선교 시스템이 세워집니까? и как была поставлена система именно миссионерства. 하나님이 선교할 사람 바울을 부르신 겁니다. Господь призвал Павла, который имел это миссионерство. 그리고 안디옥 교회를 세우신 겁니다. И он поставил антиохийскую церковь. 그리고 팀을 딱 구성하게 만든 거예요. Он поставил группу. 이 시스템이라니까. Вот эта система. 이런 시스템이 세워지는 만큼 선교는 되어진다는 И 거예요. вот насколько поставится вот эта система, настолько будет получаться миссионерство. 그래서 제가요 30년 전에 아프리카 선교 가겠다고 훈련한다고 선교단체 들어갔다니까요. И я где-то 30 лет назад хотел поехать в Африку миссионером, и поэтому я зашел как бы для обучения миссионерства. 그러면 6개월, 1년 훈련받고 선교사 파송하겠죠. 아프리카로. И, конечно, если бы я там полгода, год обучался бы, получал воспитание, меня бы отправили, наверное, может, в Африку. 선교가 되겠습니까? 안 되겠습니까? И получилось бы у меня это миссионерство. 그럼 저를 파송해 놓고요. 막 선교비 보내겠죠. И, конечно, если бы они меня отправили, то отправляли бы мне какую-то 그러면 оплату, деньги. 예, 제가 아프리카 가가지고 그 선교 후원 받으면서요, 막 열심히 선교하겠죠. И, конечно, я бы в Африке, вернее, получал бы спонсорство и вел какое-то служение. 그러면 또 선교 보낸 교회에서요, 선교 보고 궁금하니까 또 보내야 되겠죠. И, конечно, я также отправлял бы, вернее, отчет о своем служении в ту церковь, кто мне спонсирует. 그러면 제가 마사이족과 같이 사진 찍어가지고 선교한다고 또 보내야 되겠죠. И, конечно, я бы отправлял. Масаку, что ли? 막 NGO 단체 끌어들여가지고 뭐 일을 막 또 벌이겠죠. И, конечно, там 선교단체. были бы какие-то дела, какие-то 네, 저는 그렇게 했을 거예요. дела, и я бы, наверное, делал так. 선교 뭐 내용이 있어야 선교를 할 거 아니에요. 근데 그런 식으로 선교를 하면은 되겠냐 이 말이에요. То есть должно, конечно, быть какое-то содержание миссионерства, но если делать таким образом, то получится ли это миссионерство? 그러면서요, 저 마사이족, 저 그 뭡니까 미종족, 거 가가지고 막 선교하는 거 사진 찍고 보내면서요, 차도 사야 되고 집도 져야 되고 그러니까 선교에 보내주셔야 하면은 순수한 성도님들이
감동받아 기도하면서 선교 보낼 거 아닙니까? И, конечно, если бы там в какой-то месяц, если бы я поехал и там бы отправлял и сказал, вот мне нужна машина, там это нужно, отправьте мне деньги. И, конечно, послушные прихожане, они бы отправляли какое-то пожертвование. 그러면 저는 또요 스폰서스와. 뭔가 선교를 해야 되니까요 의료 선교도 하고 뭐 머드 선교도 하고 NGO 선교도 하고 막 하겠죠. И, конечно, я бы вел какое-то миссионерство, потому что надо было делать это миссионерство. 저는 분명히 그랬을 겁니다. Я сделал бы так. 근데 하나님이 그거 아시고 못하게 막았어요. Но Господь, зная это, сделал так, чтобы я не смог, то есть не поехал. 그 못하게 막고요. 니는 복음부터 깨달으라. И поэтому Господь сделал так, чтобы я прежде познал Евангелие. 아니, 니도 아직 치유 안 됐고 니도 아직 영적 문제인데 뭔 복음을 전하겠다고 선교사로 가냐. Зачем ты хочешь ехать в миссионерство, если ты даже сам еще не получил исцеление и еще хочешь поехать на какое-то миссионерство? 그래서 하나님 은혜로 이 복음을 다락방 전도 운동 통해서 복음을 깨달았어요. И поэтому я через горницу школу благовестия я принял вот это, понял, вернее, благую весть, получил. 나는 아프리카든 중국이든 러시아든 일본이든 똑같은 모든 인간이 영적 문제라는 걸 알게 됐어요. Потому я узнал, что где любые люди там в Африке, в России, в Китае, то есть в любой стране люди имеют духовную проблему. 그 선교는 방법이 아니고 선교는 오직 그리스도다 이거야. Я познал, что миссионерство это не какой-то способ миссионерства, а миссионерство это только Христос. 그래서 진짜 하나님 쓰신 선교사는 중국에서 복음 전하고 중국에 선교하다가 추방돼 가지고 아프리카 가도 아프리카에서 똑같이 선교 일어납니다. И тогда и такой миссионер, куда бы он ни поехал, даже поехал в Китай, вел бы там служение, и он бы также мог поехать и в Африку там вести служение. 중국하고 아프리카하고 달라요. И то есть Африка и Китай, они тоже между собой разные. 선교학적으로 보면은 선교를 따로 해야 됩니다. И также, если посмотреть спонсорство, то там нужны другие вклады, то 전략을 есть 따로 해야 돼. спонсорства. 다른 Там 전략 가져야 нужны 돼. другие способы, другая стратегия. 근데 성경은 그렇게 말하지 않습니다. Но Писание об этом не говорит. 성경은 제자를 세우라고 말합니다. Писание говорит нам о том, чтобы мы поставили учеников. 그리스도를 바르게 깨달은 제자 한 명이면 아프리카 선교는 되는 겁니다. Если выйдет один ученик, который поймет тайну Христа, то и будет такой же миссионер, который спасет Африку. 안 되는 나를 불가능한 나를 가능하게 만든 이 복음에 먼저 뿌리를 내려야 된다 이 Мы 말이에요. должны прежде отпустить корень Евангелия. Почему? Потому что абсолютно невозможного, в абсолютно невозможном есть абсолютно возможное. 바울이 그리스도를 만난 거예요. Павел встретился со Христом. 그 그리스도로 환란을 인하여 모인 자들이 안디옥 교회 중직자들 중심으로 세워진 겁니다. И они поставлены были в антиохийской церкви как лидеры верующих. 우리 교회는 어떤 교회냐? А наша церковь какая церковь? 오직 그리스도만 말하겠다고 하나님이 부르신 성도들이 모인 교회예요. Это церковь, где собираются верующие, которые приняли решение, что будут говорить только о Христе. 오직 복음, 오직 전도만 해야 된다고 교회를 지킨 중직자들이 있는 교회예요. То есть церковь, где есть лидеры простых верующих, которые будут соблюдать только Христос и только благая весть. 이제 여기에 우리 렘넌트들, 청년들 팀이 딱 구성돼서 앞으로 무너지지 않는 망대 시스템을 세워야 된다. И теперь уже ремнанты и также молодые, они должны создать группу и поставить такую абсолютную башню, которая не разрушится. 앞으로 5천 종족에 파송할 TCK를 키울 학교를 만들어야 된다. И теперь уже надо поставить такую школу для детей третьего поколения, для 5000 племен. 그래서 우리는 주일 학교가 아닙니다. И мы не просто воскресная школа. 대형아, 유아, 유치부, 초등부, 중등부, 고등부 그 교회에 있는 주일 학교가 아니에요. Это не просто воскресная школа, где есть младшая группа, средняя, старшая группа. 우리 교회의 모든 주일 학교는 237 5천 종족에 파송할 인재를 키우는 학교다 이거예요. Это должна быть такая, вернее, воскресная школа, где и взращиваются именно такие герои-работники, которые будут отправляться в 237 стран. 하나님이 여기에 바울과 같이 여러분 교육자를 부르신 겁니다. И поэтому Господь призвал таких верующих, 교사를 부르신 겁니다. призвал учителей. 그래서 우리 주일 학교를 통해 훈련된 렘넌트들이 대학을 갈 때는 300%를 준비하러 가는 겁니다. И поэтому такие наши дети, которые здесь получают воспитание, когда они пойдут уже учиться в универы, они будут приготовлены 300%.
그리고 대학 갈 때는 점수 봐가지고 전공 택하게 만들면 안 됩니다. И также, когда они пойдут в универ, они не должны поступать именно по баллам. 우리 교회 주일학교를 졸업한 애들은 나를 찾고 하나님이 주신 달란트 찾아서 맞게 대학을 가야 돼요. Они должны, дети, которые будут выходить из нашей воскресной школы, они должны иметь какой-то талант и идти как бы в такие таланты, чтобы их находили. 대학 가서는 완전히 전문성 100% 준비해가지고 나와야 됩니다. И пойдя в универ, они должны иметь действительно такую специальность на все 300-100%. 대학 졸업할 때는 애굽에 간 요셉처럼 확실한 비전을 가지고 파송되는 거예요. И они тоже так же, когда по окончанию должны быть такие, как Иосиф, которые пошли в Египет, то есть иметь вот эту уверенность. 하나님이 보내시는 나의 현장을 확실히 찾고 가는 거예요. То есть они должны иметь уверенность в местности и идти в ту местность. 어디 연봉 4천이냐 5천이냐 어디가 더 좋냐 직장이 집에서 가깝냐 마냐 이런 것 따져가지고 직장 취직하면 안 돼요. Не 청년들이. нужно идти искать работу там, соответственно, себе там близко к дому там, или еще что-то. 이미 우리 장로님들이 선교 기업을 곳곳에다가 만들어 놓고 И также наши пресвитеры, старейшины должны поставить как бы в каждой местности. 여기에 5인 1조 место. 선교 팀으로 가는 거예요. И потом уже как бы группа идти в эти местности. 예. 그 일을 해야 된 우리 교회다 이 말이에요. То есть наша церковь, та церковь, которая должна делать так. 그래서 우리 교회가 어디에 어느 나라에 누구를 선교할지 그거는 모릅니다. И наша церковь тоже, конечно, она не знает, когда и куда и какого миссионера мы должны послать. 그래서 오늘 제가 그거는 말씀드리지 않을 겁니다. И я не говорю об этом. 그러나 하나님이 우리 교회를 이렇게 세계 선교할 교회로 세우신 건 틀림없습니다. Но, безусловно, Господь поставил нашу церковь такой церковью, где будет вести вот это миссионерство, посылать на миссионерство. 자, 그래서 우리는 아브라함이 그랬던 것처럼 말씀을 딱 붙잡아야 돼요. И точно так, как Авраам, мы должны ухватиться за Слово Божие. 오늘도 여러분이 말씀 딱 붙잡아야 됩니다. И сегодня вы тоже должны ухватиться за Слово. 말씀 붙잡고 진짜 포럼해야 됩니다. И ухватившись за Слово, вы должны действительно иметь форум. 그리고 가면 반드시 성취됩니다. И потом уже, если вы пойдете, то обязательно будет свершение. 말씀 붙잡고 여러분이 한 주간 계속 기도해야 됩니다. И ухватившись за это слово, вы должны в течение недели постоянно пребывать в молитве. 이것만 하면 됩니다. Только это вам сейчас остается делать. 만들 필요 없습니다. Не надо делать что-то другое. 이것만 하면 됩니다. Только вот это. 이것만 하면 하나님이 반드시 성취되는데 그 방향을 따라 목표를 이루신다 이 말이에요. И тогда Господь, если вы будете делать это, Господь, смотря вашему направлению, Он даст вам цель. 여러분 오늘 확정하게 되시기 바랍니다. И потом я желаю, чтобы вы сегодня были уверены, 그리고 정착하시고 были личностью. 이제 정말 그 막벨라가 있는 밭 마물에 그 밭에 하나님이 아브라함을 통해 교회를 세우신 것처럼 여러분이 이 교회를 나의 교회로 확정하세요. И поэтому, так как Авраам, Бог поставил Авраама именно на вот это поле горы пещере Матфели, точно так же эта церковь должна быть такой церковью. 그리고 чтобы она 정말 была вашей. 가치를 알고 나의 것을 찾고 여러분 올인하세요. И поэтому вы, имея вот эту ценность, отдавайте все. 우리 교회는 앞으로 이 선교를 할 교회입니다. Вот наша церковь, такая церковь, что будет вести вот это миссионерство. 그래서 오늘 여러분 이것만 하시면 돼요. И сегодня вам остается делать лишь только это. 그러면 나머지 여러분의 모든 연약한 거, 불신앙, 질병은 싹 다 하나님이 치유하십니다. А остальное уже все, ваше неверие, там болезни, Господь исцелит. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 우리 교회를 안디옥 교회처럼 И нашу церковь, так же, как и антиохийскую церковь. 우리를 아브라함처럼 부르시니 감사합니다. И благодарим за то, что Ты призвал нас, так как Авраама. 세계 선교의 축복을 누리게 하옵소서. И помоги нам наслаждаться всемирным миссионерством. 우리 후대들이 요셉처럼 세계 복음할 줄로 믿습니다. И мы верим, что наши потомки будут вести евангелизацию мира. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Молимся во имя Иисуса Христа. Аминь.